тот день он внезапно схватил меня за руку. «Какой поезд вам нравится больше всего?» Спросил меня этот красавчик. И что мне ответить? Какой поезд? Вот так все и началось. Думаю, поезд Ханкю на главной магистрали Киото. Мне нравится звук, с которым заводится его двигатель. Что-то вроде ву-ву. Почти блюз. В поездах метро Осаки до и ля двигатель в бемоле, но нижний секст-аккорд делает мелодию похожей на блюз. Могу я узнать ваше имя? Я Со. Ясно, значит Со. Со-кун, а ты знаешь, что тайна и любовь часто начинаются в поезде, и... что ты предназначен мне судьбой. Плавный мотив глухого железнодорожного пути свел нас вместе. И теперь, именно на этом пути, мы начнем наше общее путешествие. Мы уже встречались дважды. И когда ты помнишь эти встречи, сегодняшний потрясающий день станет для тебя приятнейшим из воспоминаний. Когда это было? Не мельтешите руками. Но как чудесно, что мы снова нашли друг друга. Это несомненно рука судьбы. Не помню. И вот, это уже третья случайная встреча с тобой. Как мне хотелось бы поспорить с судьбой и похитить тебя. Нет, спасибо. Вам все кажется. Нам пора прощаться, но мы обязательно встретимся снова. Ведь это любовь и тайна, что возникли под стук колес, Со-кун. Спальный экспресс, обычный экспресс из Осаки в Саппоро и обратно. Но суть не в том, чтобы попасть в пункт назначения максимально быстро. Здесь мы предоставляем специальную услугу – выходные в поезде. Услугу ввели только в прошлом году. 70% пассажиров молодожены, а оставшиеся 30% всякие чудики. О, простите. Да? Я хотел бы сделать фотографию из обзорного вагона. Можно? Но я ничего против них не имею. Конечно, только постарайтесь не беспокоить других пассажиров. Ох, спасибо. У них своя романтика. Как необычно, что в японском Сэ есть обзорный вагон. Да, это точно. Дизайн этого вагона разработан на основе немецкого Рейнгольда. Сейчас мы разрабатываем еще один вагон на основе норвежского Нордипелен. Нордипелен, значит, северная стрела. Ого, сколько подробностей, официант-сан. Вы знаете, я очень хочу прокатиться на канадском Скайлайне. А, вы, наверное, говорите о лучшем континентальном экспрессе Канады. Ванкувер-Торонто, где вы проводите 4 дня и 3 ночи. Через купол в обзорном вагоне можно увидеть потрясающие пейзажи. Официант-сан, я... Поезда и машины разные вещи, и ухватить различия не так просто. Зато их можно изучить. Вот поэтому я и уважаю тех, кто пытается разобраться в поездах. Да, что? Я так рад, что смог прокатиться на этом поезде и повстречать вас. И у этих людей есть эта замечательная черта характера. Надеюсь, вы воспользуетесь услугами нашего экспресса в следующий раз. Конечно! Ура классическому экспрессу! Он лучший! Браво, Со-кун! Благодаря своим обширным знаниям и ослепительной улыбке, ты помогаешь фанатам поездов исполнить свои мечты. Как раз то, что ожидает от роскошного классического спального экспресса. Тесироги-сан. Мужчина, которого я встретил в вагоне-ресторане. Тесироги. Тебе нравятся заграничные поезда? Вообще да, они меня интересуют. Он похож на кинозвезду, а его поведение и манера разговора придают ему излишнюю драматичность. Например, московское О да, метро в Москве, кольцевая дорога, станция Комсомольская. Словами не описать его красоту. Эстетика прошлых времен выдержана в совершенстве. Вы там были? Я дважды. Сначала он пытался меня заинтересовать. В плане эстетики ошеломляет станция Аточа в Мадриде. Этот изысканный тропический сад нелегко покинуть. А, вы о той, что отреставрировали в 1992 году. Но мне не интересно то, о чем он говорил. Она действительно красивая. Это ты красив, Со-кун. Если бы я мог поехать с тобой куда-нибудь на выходные. Нет, мы обязательно поедем вместе, скоро.
Потому что это судьба? Да, так что я обещаю тебе это. Просто подожди. Уже ночь, если ты свободен, посиди, поговори со мной. У меня вип-комната в 1 классе. Это зажим для галстука в виде ТВГ-дюплекс. Какой изящный. Кто же он такой? Почему он ездит на этом поезде? Пассажир из одиночной вип-комнаты? Да. Последняя остановка Саппоро, но зачем ему туда? Ты про мужчину в черном непромокаемом пальто? Когда он садился на поезд и решил, что он шпион или киллер, и он спрашивал через каждые 5 минут. Когда же поезд отправится? Уже скоро, пожалуйста, подождите еще немного. Сказал, что его преследуют. Я, конечно, до конца не уверен, но на вид он опасен. А, потом он еще спросил, какой у меня любимый поезд, но я не очень понял, чего он хотел. Так что сказал, что магистраль Ямото. Тебе нравится магистраль Ямото? Ну, я только ее и знаю. Врешь. В городе есть еще Юрикутё, Гиндза и Маруноти. Правда, не знал. Мотойоси не различает скоростные поезда. Не ожидал. Что с тобой? А, ничего. Забыл про абонемент на мероприятие на магистрали Мариноти в Гиндзё. Где бы мне его заполнить? В конце концов, похоже, что он мне просто нравится. Я фотографирую только головные вагоны поездов. Они все такие разные. Ну, с ним было весело поработать. Мы похожи. Меня притягивают его интересы. Может, поэтому... Но любовь и тайна, возникшие под стук колес. Что касается тайны, то она уже сокрыта. Тесироги-сан. Так кто же ты такой? О, ты все же пришел, Соокун. Если вы не возражаете, я хотел бы немного побеседовать. Какой тактичный. Прошу. Расписание поездов. На какой поезд мне сесть, чтобы получить идеальное алиби? Весело пытаться вычислить. Я как-то втянулся в чтение. Я тоже иногда его читаю. Тесироги-сан, зачем вы едете в Саппоро? Шпион? Киллер? Мотойоси так сказал. Это правда? Он разыскиваемый преступник? Я в бегах. Я смог оторваться от преследователя буквально в последнюю секунду, запрыгнув в поезд. Но купе надо бронировать. Знаю, я заранее сделал заказ. Но кажется, они поняли, что я направляюсь в Саппоро. Здесь небезопасно, нельзя терять время. Даже если я не смогу сбежать. Нет, дело в том, что я не совсем убегаю. Но слава богу, что я сел именно на этот поезд, иначе не смог бы встретить тебя. Похоже на кадры с фильма. Как будто наша встреча была запланирована. Я бы хотел попутешествовать с тобой еще. Я тоже. За 23 часа по пути из Осаки в Саппоро я почувствовал, что моя жизнь стала гораздо захватывающей. Я, наверное, никогда не забуду эту поездку. Мы ведь встретимся когда-нибудь, да? Да, уверен, госпожа удачи нам улыбнется. Но только в этот раз я дам тебе свои контактные данные. Тесароги-сенсей! Нашел! Что? Сенсей, вы не сдали рукопись в срок! Если не хотите писать, я сам напишу! Не заставляйте меня идти на крайние меры! Молчи, сопляк! Вон мой дом! Не полиция? Поверить не могу, ты прилетел сюда, как хитроумно! И кто же он? Тесароги Юисей, пишет детективные романы, он довольно знаменит. Мотойоси-кун. Это потому, что он все время повторял тайно. Я слышал, что он обожает исчезать, но... Черт, знал бы, взял бы у него автограф.
Главный герой-беглец исчез где-то на севере. Его записка бесполезна. Но эти воспоминания не растаяли, а оставались дрейфовать, как ледники зимой в Охотском море. 2 месяца спустя. Сокун, читал последнюю работу Тосироги-сенсея? Хотя тут написано «глупая тайна на основе личного опыта», книга довольно интересная. Сюжет книги вертится вокруг поезда, в котором детектив Черный Кот преследует странного человека. Они запрыгивают и слезают с поездов, меняют вагоны, где бы они ни были. Игра в кошки-мышки захватывает. Элегантный литературный язык очаровывает читателей, и им кажется, что они сами участники событий. Поверить не могу, странный человек съел бента в вагоне Исабуро Синбэй. Потрясающе! Конец был довольно неожиданным для читателей, а кульминация очень трогательной. Детектив Черный Кот! Детектив Черный Кот! Да, Черный Кот! И я подумал, что встретил замечательного человека. И тогда я вспомнил его слова. Уверен, что госпожа удачи нам еще улыбнется. Кстати, он вроде говорил, что мы уже с ним встречались. 2 раза. Интересно, где? Спасибо, что воспользовались нашим поездом. Если это и правда судьба, я хотел бы встретить его еще раз. Ты сегодня свободен, Сокун? Этот голос. Тосироги-сан? Точно. Почему вы здесь? Ты так и не понял. Вот подсказка. Мы уже 2 раза встречались. Как думаешь, куда я иду? Сегодня вы идете на магистраль Марунути в Гиндзё? Ага. Сокун, теперь уже в 3-й раз. Это действительно удача, получить абонемент на такое событие и встретить тебя здесь. Только не говорите мне, мы раньше встречались на таких мероприятиях? 2 раза. Скорее, иначе поезд отправится без нас. Это любовь и тайна, что начались под стук колес, Сокун. Бегу.